Депутатская дисциплина сейчас очень слабая, я думаю, что это только из-за того, что у нас сейчас предвыборная кампания. И безответственный депутат. Я думаю, килькисть не так важна. Главное ответственность, депутат. И какие будут качества депутатов? Вы хотите, чтобы я озвучил то, что хочет Сергей Олегович, что он хочет 50. Я считаю, я считаю, что чем больше будет депутат, ответственный, именно ответственный, тем будет лучше для того, чтобы работала правильно, правильно рада. Потому что э, я думаю, даже если 50 безответственных или 60 или 50 ответственных или 50 безответственных или 60 ответственных, есть большая разница. Вот я думаю, что главное людям думать, кого выбирать. Вот качество э, депутатов это важно, и то, что депутаты, это очень важная э, ну, ланка, да, в нашем обществе. Если мы все поймем, что депутат должен быть ответственным и который переживает за город и который во главу угла ходит город, все у нас будет хорошо.